Всем привет! Меня зовут Мила. Недавно возникла острая необходимость сшить чехол для турникета, который будет крепиться на лямку рюкзака. Для начала измеряем сам турникет. Изначально я не собиралась снимать видео и показывать, как я буду шить эту штуковину. Но потом решила все-таки снять, поэтому процесс не с самого начала. Итак, я взяла брезент, который приклеила на дублерин. И зачем-то накроила 4 детали, хотя можно было сшить из двух деталей. Но не обращайте на это внимания, все равно весь процесс будет четкий и хорошо показан. И если вам нужен будет такой чехол, вы обязательно его сошьете, смотря это видео. В интернете вы можете посмотреть большое количество этих чехлов, которые вот так же крепятся на рюкзак, на форму, на военную, ну, куда угодно. И они сшиты из липучки в основном, чтобы легче было их прикрепить и быстрее. Ну и шить, соответственно, чтобы было их легко. Но вот мне заказали без липучки, потому что на нее цепляется всякий мусор и одежда прилипает. Меня попросили сделать такой статичный, немобильный, который раз и навсегда прикрепится к лямке и будет там поселен навсегда. Изначально ширина деталей была 8 сантиметров, но потом я уменьшила, на сантиметр с двух сторон убрала по пол сантиметра и у меня получилось 7 сантиметров и вот эту заднюю планку через которую будет продеваться стропа рюкзака я тоже впоследствии уменьшила на сантиметр слишком длинную я изначально сшила но это тоже все детали следите пожалуйста за всем процессом там будет интересно еще вас ждет в конце видео обзор на Шеврон, который я тоже сшила сама, но я не снимала его на видео, как сшить, потому что это очень легкая какая-то такая штуковина, которая просто... Ну, просто прямоугольник, который сшит с липучками сзади, чтобы прикреплять его на рюкзак. Но в готовом виде обязательно я вам покажу. И вы еще обязательно увидите обзор всего рюкзака, как он смотрится на хозяине, ну и самого хозяина рюкзака. Это мой родной брат, он волонтер, он ходит на Северную Салтовку в городе Харькове. Ну, кто знает Харьков и где Северная Салтовка, тот понимает, о чем я говорю. Он ищет там людей, которые неходячие, инвалиды, пенсионеры, которым нужна еда и помощь. И, в общем, он их находит и помогает. Низкий ему поклон и всем волонтерам, кто на протяжении всей войны, да, не спецоперация, а войны, помогает всем, всем, кто в этом нуждается. Я от всей души вас благодарю за то, что вы живы, здоровы и смотрите это видео и не унываете. Я вас очень всех люблю, всех целую и всем пока.